Всем большой привет! Всем привет! Мы с Максимкой идем к Оксане в гости и также хотим погулять вот по этому комплексу. Он в закрытой зоне идет. Вот такие у них тут двери. Видно, что над дверями висят даже видеокамеры. Все серьезно. И попасть туда можно по такому ключу. Оксана нам даже сделала подарок и дала нам, сделала такой ключ. Да, Макс, рад? Да. И теперь мы можем попадать и в бассейн, и на лежаки, и на детские площадки. Ну, давай попробуй. Давай. Сейчас мы зайдем. Не знаю, камеры можно с камерой в камеру или нет, поэтому я пока прервусь. Все, зашли мы в эту зону, а то что-то я побоялась с камерой на камеру идти. И сейчас будем ее обследовать. Во-первых, мне очень нравится, что здесь все дома одинаковые. Они такие, знаете, по евростандарту. Опять ветер очень сильный. Сегодня, кстати, и ночью был настолько сильный ветер, что и лоджию закрыли мы. Прямо студеный, холодный ветер. Вот. В общем, мне нравятся здесь так эти дома. Они очень-очень красивые. Как будто по Европе идешь. Чего, Максим? В общем, мы сегодня с папой шли за нас за покупками. И был очень сильный холодный ветер. Ну, прохладный такой. Да, с ночи еще очень. Было облачно, сейчас вышло солнце, но и ветер остался. Папа у нас сегодня заболел, охрип. Я ему говорила, не пей, козленочком станешь, воду из холодильника нельзя в жару. Но он считал, что он справится, и его здоровье позволит ему остаться здоровым. Но сегодня он у нас стал безголосый, хриплый. И теперь сегодня они с Максимкой ходили в аптеку. Теперь папа наш лечится. Мы пока держимся. Давайте вам покажу, какие красивые дома. Ветер мешает, правда, смотрите, какая красота. Они прям в горах получается. Нашли мы спортивную площадку. Тоже она так уютненько во дворе находится. Я пытаюсь камеру закрыть. Вот она такая вот. Видите, прямо среди домов. Макс у нас уже великий спортсмен. Ну, так мы с ним и до бассейна дойдем. Оксана, огромнейшее тебе спасибо за этот подарок и за этот ключ. Теперь нам тут вообще классно в этой зоне. Макс счастлив. Наш отель без бассейна, без двора. То есть вот просто вошел и сразу в дом. Ну а здесь вообще красота. Давай, качай ножки, качай. А тут и бассейн, и площадка. Вообще супер. Ну и сегодня не дико жаркий день. Чего? Сюда. Ну давай, беги, беги. Ребенку все, конечно, интересно. Сейчас мы тут все исследуем и пойдем искать бассейны. Ну а потом будем искать саму Оксану, потому что домики одинаковые. Хотя я и была уже у Ксюши в гостях, но, если честно, я не запомнила, какой дом тут. Мне кажется, вообще они все одинаковые. Поселок оказался достаточно большой, даже можно заблудиться. Очень уютные есть домики, даже такие в виде коттеджей. Очень красивые, у каждого свой дворик, сзади домика веранда, которую можно тоже обустроить. Смотрите, какая красота. Каждый кубик двухэтажный — это отдельно взятый домик. И у него, у каждого еще своя территория, которую можно как-то украсить. У каждого сзади по беседке. Ну, смотрите, красотень какая. И дальше опять вот эти вот квартирные уже идут трехэтажки. Мы по кругу ходим. И заходим в каждый двор, смотрим, где какие достопримечательности. Вот спереди эти вот дворики, домики. Как красиво. Очень уютно. Красиво. Все так ухожено. Здесь тоже частные владения уже идут за забором. Максим что-то нашел, наверное, бассейн увидел. Видите, руками машет. Так, думаю, мы нашли бассейн. Пришли. Вот, нашел, да.
Пойдемте смотреть, что мы там нашли. А, это он нашел Оксанин двор. Смотрите, какая там огромная горка, труба. Ну, пойдем покажешь. Там очень Это круто. Оксанин уже двор. Вот. Нашли мы Оксанин дом. Ксюша, мы скоро зайдем в гости. Ура! Можешь смотреть на нас в окно. Да? Да. Ну, беги на горку. Ой, ветер опять. Смотрите. Сейчас вам Макс покажет, какая горка здесь классная. И вон бассейн. Видите, остановлюсь. Тут территория бассейна. И Макс осваивает горку. Ну, пойдемте, пройдемся. И вот у нас живет наша Ксюшенька. Надеюсь, она нас увидит и выпишет к нам. И довольный Макс приехал. Как страшно. Ку-ку. Тут тоже качели есть, и вот бассейн. Давайте еще раз поближе. Вон Максим бассейн. О, вон он. Ну, как я и сказал, тут есть большой и маленький. Помогите! Ну, Макс пошел покорять горку. Ой, Ай, стукнулся. брось отсюда. А, Он оттуда его просто закинули. ну да, наверное, перекинули просто. Ну так забирайся. Уютно, конечно. Прямо классненький дворик. Очень понравился. Вон тот домик не похожий на эти. Чуть другой. Тут для совсем маленьких. Мальчик, давай играть. Зомби, ты вода. Ну, Оксану нашли. Сейчас мы ее поймаем. Вон она там. Видно? Мелькнула, как обещала. Сейчас Макс будет покорять вот эту трубу. Мы его будем ловить с этой трубы. Если он в ней не застрянет, то, наверное, вот отсюда. Слышите скрип? Это Макс пробирается. Сейчас мы его поймаем. Бабаху. Вылез. Вылез, не застрял. О, Круто здесь. Еще раз. теперь ползи обратно вверх. Там, нет, там очень сложно. Сложно? Там на этом зигзаге нужно забираться. А-а. Сейчас опять скрип от Макса будет. А вот он выехал. Скатился. Скатился. Круто. Понравилось? Сейчас будем Оксану ловить. Вот она. Тебя. Как ты мелькаешь? Макс в трубе мелькает. Проснулась, глянь, такой вихрь. Классно, большой очень бассейн здесь. Единственное, хочется пить, а не предусмотрено. Питьевые напитки надо в дом идти за водой. Такой вот интересный бассейн. Очень большой, достаточно глубокий. Макс не дотянулся ножками до дна. И вот там вот в конце два небольших, это детская зона. На территории есть еще один бассейн. Кстати, вам
Сейчас Максим покажет. Давай. Вот так. Вот, глазки, видите, это Макс. Торчит. Вот. Не поверите, я в своей стихии, в любимой. Я в гостях у Оксаны. Она тут рядышком. Оксана, привет. Привет. Вот. Всем привет. Да, всем Мы привет. тут. Я в косметичке. Это так интересно, я уже вся в сводчах. Кто куда, а блогер в косметику. Смотрите, какая красота. Я что-то все пересводчила. Говорю Оксане снимать декоративку, потому что мы, любители декоративки, делаем запрос такой. Обязательно снимем. Выключай. Это мы в гостях все еще. Привет, Макс. Как тебе в гостях? Классно. Как Оксана? Нравится. Нравится? Он вообще уходить от Оксаны не хочет. Так понравилась она ему. Вот так вот у нее. Красивая картина. Правда, лампочка отсвечивает. Вот. Такой довольный Макс сидит. Ну и там лоджия. А, кстати, бабочки. Давайте, Максим, покажем. Нас бабочки очень впечатлили. Оксана, откуда бабочки-то мы забыли? Из Таиланда, да, вроде? Да. Вот такие они настоящие и очень большие. Красивые. Вышли мы от Оксаны, пошли к нам домой. Проходим мы сейчас детский бассейн. Единственное, что сейчас закрыт он. Вот так он выглядит. Закрыт на обед. Не знаю, я показывала табличку или нет, но здесь бассейны с часу до 2 дня перерыв на обед. Закрытую уже сделали зону, чтобы там не хулиганили. И все тут под контролем. И открыт он, по-моему, с 8 утра до 8 вечера или с 10 утра до 8 вечера, как-то так. Опять ветер сильный мешает говорить. Давайте покажу, как красиво смотрится. Уже не очень глубокие они. И очень классно. Нравится, Максим? Ну, мы сюда тоже придем, возможно, поснимаем. Сегодня? Ну, может, не сегодня, завтра. Сегодня мы уже на море сходим, потому что неохота только по бассейнам-то. Хочется на море побывать. А мы сегодня пропустили. Мы сегодня выбрали гости и тут обследовали эту территорию. А сейчас идем навестить нашего папу. Оставили мы его дома больного. И отдохнем, потому что сейчас уже сильное солнце, около 2 часов дня сейчас. О, мы фонтанчик нашли. Можно попробовать? Правда, он сейчас... А, нет, это душ, это не фонтанчик, это душ. А можно попробовать включить? Ну, зачем на тебя сейчас потечет? Так что тут можно даже принять душ после бассейна. Классно. Сейчас Макс откроет кран. А, краны закрыты, видишь? Вот один открыт. Ну, не надо, Максим, пошли. Пойдем. Пойдем вон там к магазинчику выйдем. Да. Здесь есть калиточка, мы в нее сейчас выйдем и пойдем домой. У Оксаны нам очень понравилось, да? Ага. Макс с грушей, с трофеем идет довольный. Ссылку, наверное, на канал Оксаны, вдруг кто-то не знает, что это блогер, мы оставим в конце под роликом. Проходите, знакомьтесь, потому что канал у нее достаточно интересный, много интересных обзоров, особенно косметические, есть и готовка даже, кулинария, поэтому ссылку обязательно оставлю, вдруг кто-то еще не знаком. А так, я думаю, уже все Оксаночку знают. А мы, наверное, закончим наше путешествие сегодняшнее и загрузим то, что мы снимали сегодня, да, Максим? Ага. Ну, всем пока. Всем пока. Да, всем пока. И вот снова мы эти красивые домики проходим.